Привет, меня зовут Саша, вы на канале Чужаки, и сегодня я хотел поговорить о том, почему люди в Польше живут счастливее, чем люди в России. Давайте, прежде чем начнем, вообще разберемся с понятием счастья. В данном ролике под понятием счастья я буду использовать индекс счастья, который высчитывается специальными международными организациями на основе того, какой уровень коррупции в стране, ее ВВП, социальные службы как работают, как психологическое здоровье внутри этой страны устроено и так далее. И разные другие факторы. Как правило, в лидерах по вот этому индексу счастья находятся страны скандинавские. Это Швеция, Финляндия, Дания, Норвегия. Страны, которые мы сегодня разбираем, находятся на других позициях. По индексу счастья Польша в 2021 году находится примерно на 40-м месте, а Россия на 80-м. И давайте попробуем разобраться, почему такая огромная разница. Конечно, для того, чтобы разобраться во всех причинах, почему в Польше индекс счастья выше, а в России ниже, потребуется очень много времени и надо очень много разных факторов разобрать, поэтому у нас для этого есть еще другие ролики на канале. Посмотрите, какая еще есть разница между Россией и Польшей. Конкретно в этом ролике я бы хотел разобрать некий фактор такого психологического здоровья. То есть наше психологическое здоровье напрямую зависит от того, чувствуем мы счастье или нет. Мне в руки попалось исследование, которое проводили 20 лет. Что интересно, его проводили в Новосибирске, это город, из которого я родом, и в Кракове. И на основе двух этих городов сравнивали, где больше люди подвержены в депрессии. В Кракове, в Польше или в Новосибирске, в России. Где они больше болеют депрессией и как это сказывается на их здоровье и так далее. И вторая причина, по которой я бы хотел это с вами обсудить, это то, что у меня самого лично в Новосибирске были депрессивные симптомы, мне было очень тяжело, и когда я переехал в Краков, я начал ходить к психологу, и психолог помог мне выйти из такого вот депрессивного состояния, помог мне пережить это, и теперь мне хочется поделиться неким своим опытом, почему это важно и почему каждый должен обращать на это внимание. Кстати, одной из причин моего такого депрессивного состояния, то, что у меня появились депрессивные синдромы, было то, что наш канал очень плохо развивался. Поэтому, если хотите сделать меня чуть счастливее, подпишитесь на наш канал. Но если серьезно, действительно, подпишитесь. Это помогает нам делать подобные ролики чаще, больше разбирать таких вопросов. Это помогает также YouTube увидеть наши ролики, чтобы он показывал большему количеству человек. Поэтому подписывайтесь, ставьте лайк и продолжим. Вернемся, собственно, к исследованию. Ученые начали его проводить еще в 2004-2006 годах, где сравнивали жителей Кракова и жителей Новосибирска. В этом исследовании они спрашивали вообще людей, насколько они себя чувствуют, есть ли у них какие-то депрессивные синдромы. Ученые с помощью специальных тестов, с помощью специальных экспериментов проводили опросы среди людей и выявляли, есть ли у них депрессия или нет. На тот момент исследование показало, что депрессия была более распространена в России. И причем распространена она была, как правило, больше среди женщин. Еще ученые пытались понять, какие слои общества более подвержены депрессии. И выяснилось, что, например, в Польше люди с высшим образованием, как правило, менее были склонны к депрессии, чем в России. И сами ученые посчитали это неким парадоксом, потому что, как они писали, обычно в странах, которые имеют достаточно некий общий бэкграунд, а это некое такое общее советское прошлое, корреляция должна была быть одинаковой. То есть, если в России больше людей имеют склонность к депрессии с высшим образованием, то и в Польше тоже люди с высшим образованием должны были иметь склонность к депрессии. Но почему-то в наших странах получилось по-разному. Но что важно еще с вот этим 2006 годом и с уровнем депрессии в России и Польше. Сами психологи подчеркивают, что и Россия, и Польша в начале 2000-х оказались в достаточно таком быстро изменчивом и политическом, и экономическом состоянии. И, конечно, это очень влияло на то, как люди себя ощущают. Важный момент, что в советское время, что в советской Польше, то в советской России особо депрессию не изучали. И понять, как ее уровень менялся вообще до этого, и почему он пришел именно к такому, что там у Польши он чуть пониже, а у России чуть повыше, сказать сложно. Поэтому исследователи продолжили свое изучение далее. Кстати, еще одна интересная вещь. Очень сильно на индекс счастья в России повлиял 2013 год. А это именно событие с аннексией Крыма и начавшейся войной в Украине. Дело в том, что индекс счастья именно в 2013 году в России начал очень сильно падать. То есть, если в 2013 году Россия была где-то на 60-х местах, то чем дальше
индекс счастья в России все стал ниже и ниже. И что еще интересно, что это геополитическое событие повлияло на индекс счастья не только в России, но и в странах СНГ. То есть люди не только в России, а и в других ближайших странах начали чувствовать себя хуже от того, что произошла вот эта аннексия Крыма и все события, связанные с войной в Украине. И что еще интересно, спрос, в принципе, на психологические услуги, он с 2013 года начал в России немного расти. Не знаю, связано ли это конкретно с геополитическими событиями или просто услуги психологии стали более популярны, но такая вот зависимость есть. Что касательно моего личного опыта, то действительно с 2013 года какая-то вот уверенность в светлом будущем, она немножко начала, что ли, угасать. Что интересно, в моем родном городе появился даже такой мем, который назывался «Безысходность». Если кто-то его помнит из наших подписчиков, то поставьте лайк, потому что этот мем появился в Новосибирске. И действительно состояние какого-то такого, не знаю, что ли, светлого и, может быть, хорошего будущего, оно немножко как будто начало куда-то уходить. Вернемся, собственно, к исследованию. Еще одну большую часть своих экспериментов ученые провели в 2016-2017 году. Что интересно, в этот момент, например, в Польше уровень заболеваемости депрессии был где-то 3-3,5%. В России же он был 5-6%. То есть разница уже была значительной. Но опять же с депрессией все достаточно сложно, потому что часто люди боятся себе признаться в том, что у них депрессия. Некоторые люди по-прежнему несерьезно относятся к этому заболеванию. И поэтому провести прям какие-то точные конкретные исследования с цифрами очень сложно. Даже сами исследователи в статье об этом признаются, что достаточно точное сравнение Польши и России провести достаточно сложно. Но, что опять же интересно выявило это исследование, они сравнили тех людей в Кракове, которые были в 2017 году с депрессией, и в Новосибирске с депрессией, и выяснилось, что у всех этих людей развились сердечно-сосудистые заболевания. То есть депрессия, которой люди подвержены, влияет на дальнейшее их здоровье. Ну и получилось так, что так как в Кракове было чуть-чуть меньше людей с депрессией, то есть сердечно-сосудистых заболеваний здесь было чуть меньше, чем в Новосибирске. Ученые также попытались разобраться, в чем же конкретно была причина. То есть, да, они выявили, что какой-то факт развития сердечно-сосудистых заболеваний был связан с самой депрессией. То есть какие-то некие процессы в мозге, они влияют в том числе и на то, что у человека есть риск развития сердечно-сосудистых заболеваний. Также, как правило, люди с депрессией, они либо употребляли излишнее количество алкоголя, либо больше курили, и это тоже влияет на развитие сердечно-сосудистых заболеваний. И также выяснилось, что даже несмотря на то, что в Польше немного чаще люди прибегали к лечению депрессии, чем в России, все равно, даже если люди лечили депрессию, даже несмотря на то, что они ее вылечивали, все равно сердечно-сосудистые заболевания развивались. Поэтому просто пытайтесь избегать депрессии, сразу обращайтесь к психологу. Но и важно сказать, как все изменил 2022 год. Во-первых, в принципе, индекс счастья в России с 2013 году уходил все ниже, ниже и ниже, то есть Россия все оказывалась ниже и ниже в рейтинге. Польша примерно оставалась где-то на том же месте. Что интересно, как только началась война, уровень какой-то тревожности и депрессивных состояний в России увеличился просто в разы. Например, это можно сказать по статистике того, как люди в России начали покупать антидепрессанты. Продажа их увеличилась примерно в 2 раза. Сама потребность в психологах увеличилась в России примерно на 25%. А в принципе поиск психологов разными организациями, то есть вакансии, которые сейчас ищутся в России, увеличился на 111%. То есть практически в 2 раза увеличился спрос на работу психолога. И что важно, психологически война повлияла не только на жителей Украины и России. То есть проводились исследования, что даже, например, в Чехии, страной, которая не граничит ни с Россией, ни с Украиной, очень сильно увеличилась у людей тревожность. Как пишут исследователи, это все связано с тем, что люди много листают новостей, смотрят, ну и, конечно, из некой такой исторической памяти в странах советского блока. Польские психологи тоже замечают, что в Польше увеличился уровень тревожности, уровень каких-то вот таких депрессивных состояний и так далее. Поэтому, опять же, следите за своим здоровьем и старайтесь, как только вы чувствуете, что некое ваше психологическое состояние выходит из-под вашего контроля, то лучше обратиться к специалисту. Ну и, конечно, нужно понимать, что один из самых больших уронов в своем психологическом состоянии понесли жители Украины. Сейчас в Украине на самом деле
проводится огромное количество разных мероприятий, посвященных психологической поддержке. Огромное количество психологов помогают людям в самой Украине, по телефону стараются помочь. Или, допустим, другие люди, которые выехали из Польши в странах Евросоюза, им пытаются дать какую-то психологическую поддержку, поговорить с ними об этих проблемах и так далее. Но уже сейчас исследователи, ученые говорят о том, что то, что на себе испытало вот то население Украины, которое было оккупировано, которое подверглось самым интенсивным бомбежкам, это уже скажется не только на них самих, а и на следующих поколениях, потому что это достаточно сложно пережить. Поэтому всем людям, которые плохо себя чувствуют, они должны обращаться за психологической помощью. Поэтому, если вы себя как-то чувствуете психологически нестабильно, вам тревожно, вам страшно, мы под роликом оставим несколько сервисов, которые помогут вам либо найти психолога, либо просто понять, как оказать себе какую-то психологическую помощь. И надеюсь, это вам поможет. Это, в принципе, все, что я хотел сегодня рассказать. Поэтому пишите в комментариях, что вы думаете по этому поводу, как вы справляетесь с тревожностью, или, может быть, что вам помогает выйти из какого-то такого состояния. Ставьте лайк, подписывайтесь. Это все помогает продвигать это видео, чтобы его увидело большее количество человек. Если хотите, вы можете поддержать наш канал на Патроните или став спонсором на YouTube, или нажав кнопку «Спасибо». На этом, в принципе, все. Спасибо и берегите себя.